Мы сейчас видим в Африке возрождение в миссионерской работе. We have seen our mission grow from 3 churches 5 years ago to 63 churches as of last time they reported to me. All new church plants. И 5 лет назад там было всего лишь 3 церкви. И сегодня мы слышим согласно тем отчетам, которые присланы там, 63 новые церкви организованы. It's just revival, that's all I can say. И это действительно, я могу это назвать как возрождение. And God is blessing so much, and I need to get there because in Africa, if you're not careful, everything can be a mile wide and an inch deep, if you understand me. И я действительно должен быть там, потому что если вы не занимаетесь, не занимаетесь вплотную этим служением, то все может получиться шириной в милю и глубиной в 1 сантиметр. Every time I come into a church, before I come, I say, God, what can I ask this church to pray for, or any church I go into? И прежде чем я прихожу в какую-либо церковь, я в молитве задаю вопрос Богу: Господи, о чем Ты хочешь, чтобы эта церковь молилась? This is what I would like for you to pray for our ministry. И вот о чем я прошу вас молиться в нашем служении. I'm running a school in Malawi for our 63 pastors in February. И я буду проводить школу для этих 63 пастора в Малави. Verse 6 says, on the day she was supposed to have the baby, she delivered. Когда же они были там, наступило время родить ей, и она родила. Was that December 25th? Probably not. Было это 25 декабря? Наверное, нет. But it was the day that Jesus was born, and it tells us in verse 7. И это был день, в который родился Иисус Христос. She brought forth her first son. Она родила своего первого сына, wrapped him in swaddling clothes, и спеленала его, laid him in a manger, и положила его в ясли, because there was no room for them in the inn. потому что не было им места в гостинице. Can you imagine what kind of day Jesus was born into? Представьте себе вот этот день, который Иисус Христос был рожден. Let's look, first of all, there was no room for them in the inn. Can you imagine a pregnant woman comes to town and nobody would give up their room for her? И представьте себе, что беременная женщина приходит в город, и никто не предоставит ей комнату для того, чтобы она там была. I imagine Joseph was frantic, going from inn to inn, saying, please, can somebody give up their room? My wife's going to deliver a baby any minute now. Представьте себе, как Иосиф, он метался от одного дома к другому и просил, пожалуйста, предоставьте комнату моей беременной жене. And I'm sure every man in the inn said, I'm sure somebody else will do it. We're tired, we've been traveling. И я думаю, что каждый человек думал, наверное, кто-то другой предоставит им комнату. Мы устали, мы долго путешествовали. It is evident of a godless society. И это свидетельство безбожного общества. Even though these were mostly Jewish people, даже понимая, что это были иудеи, they should have known God. они должны знать Бога. They should have understood biblical principles. Они должны понимать библейские принципы. But they had gone from being godly people to being legalistic people who did not know God. Но они превратились из Божьих людей в законных людей, которых не интересовало ничего Божьего. So it should be of no surprise to us that even at the beginning of the life of our Savior, и для нас не должно быть сюрпризом то, что даже в начале жизни нашего Спасителя He was not received by His own people or helped by His own people. Он не был принят, и ему никто не помог из его собственного народа. I see my country becoming a godless country. Я вижу, как моя страна становится безбожной страной. America is not the same today as it was 30-40 years ago. Америка сегодня не та, которая она была 30-40 лет назад. This used to be a kind country. Это было раньше это была добрая страна. Man would hold an oar open for a woman.
Мужчина открывал дверь для женщины. Any man would help a woman with her chair. И любой мужчина, он поможет сесть женщине. You can help any child. Вы должны помогать всем детям. I'm very careful to help children today. Very careful not to, if I can help it. Но сегодня это нужно быть очень внимательным, кому вы помогаете. Let someone think I'm some kind of child abuser. Потому что кто-то может подумать, что вы что-то хотите сделать этому ребенку. You know, we can't even punish our own children in public anymore unless we be accused of something wicked by society. Мы даже не можем публично наказать наших детей, потому что мы будем осуждены обществом. Society's options for our children are destroying our children. Тот выбор, который предлагает общество нашим детям, уничтожает наших детей. Society's education is destroying our children. Образование, которое предлагает общество, оно уничтожает наших детей. When I first went to Moldova, Когда я впервые попал в Молдавию, one day I found a seat on a trolley bus. я нашел, мне досталось сиденье в троллейбусе. And a woman about my age, and I was about 35 at the time, came onto the bus and was standing near me. И женщина моего возраста, мне было где-то 35 лет, она села в троллейбус, и она стояла возле меня. And I got up, И я встал, and I offered her my seat, и я предложил ей мое сиденье. which wasn't done. You didn't do that. Но это не делается обычно. You could offer your seat to babushka, but not to a woman 35 years old. Вы можете предоставить ваше сиденье бабушке или дедушке, но не женщине своего возраста. I mean, she looked at me like I was some kind of guy trying to pick her up for a date. Она на меня посмотрела, как будто я чего-то от нее хочу с ней познакомиться. I would hold a door open for a woman when I first got to Moldova. И я открывал дверь перед женщиной, когда я был в Молдавии. And she would practically knock me over going through the door. И она чуть не снесла меня с ног, когда проходила мимо. I remember the greatest shock of my life one time. I was getting off of a very crowded trolley bus. И я действительно был удивлен в один день, когда я выходил Stairs like these, you know? из очень полного троллейбуса под этим Somebody лестницам. put their hand in my back and nearly knocked me down the stairs. И кто-то уперся своей рукой в меня и толкнул меня, столкнул меня со ступеней. Я повернулся. I admit I wasn't a Christian in that moment. Я повернулся, в тот момент я не вел себя как христианин. I turned around and I looked down and there was a 67-year-old woman about this high who put her hand in the middle of И сзади меня была 67-летняя бабушка, которая вытолкнула меня из троллейбуса. Nobody ever said thank you. Никто не сказал спасибо, если что. Well, I can't say never, but it wasn't. Я не должен говорить никогда, но были такие. And it's becoming that way here. И, конечно же, мы переживаем то же самое здесь. All right. I know what a godless society is. Я знаю, что такое безбожное общество. And so do most of you. И многие из вас это знают. And I see the same trends coming into my society. И я знаю такие же My country. такие же перемены в моем обществе. Or should I say our country? Или в нашей стране. It's your country too. Потому что это ваша страна также. We're all immigrants here. Мы все иммигранты здесь. Oh, except my great-great-grandmother, but I don't know when she immigrated. She was American Indian. I don't know when she immigrated. За исключением одной из моих прапрапрапрабабушек, которая была индейкой. But Jesus was born into that kind of society. No room in the inn for a pregnant woman who was about to give birth. Но Иисус родился в таком обществе. Не было комнаты в гостинице для беременной женщины. Finally, the innkeeper says, "You can go to the barn." И когда ей предложили, хозяин предложил, вы можете пойти в хлев. That city was packed with visitors, packed with people, everywhere. И город был заполнен людьми, они были везде. I can only imagine how many animals were in the barn. И я представляю, сколько было животных в этом хлеву. They were so busy serving people, they didn't have time to clean the barn. Они, наверное,
так были заняты приготовлением для этих, обслуживанием этих людей, что они, наверное, даже не убирали в этом How many of you хлеву. have grown up in the country around animals and had a barn? Кто из вас вырос в деревне, где вы имели животных? What happens after a few days? Что происходит Nobody cleans the barn. через несколько дней после того, если не убирать этот хлеб? This is a pretty neat looking barn here. Это очень красивый хлеб здесь нарисован. Jesus wasn't born into this kind of barn. Иисус не был рожден вот в таком вот хлеву. There was animal feces everywhere. I don't know how that translates. Различные выделения животных, они лежали везде. Did he do a good job on that? Okay, good. And it smelled bad. И запах стоял очень плохой. All right? And it was a mess. And I'm sure Joseph had to get in there and clean it a little bit and make a space. И я представляю, что Иосиф, наверное, должен был немножко убрать, чтобы сделать место. And then he probably walked over to one of the animals and took his trough that he put the hay in. We call it manger. Brought it over for Mary and the baby. И, наверное, он подошел к этим животным и взял одну из этих кормушек и поднес ее к Марии. I don't even know if he could find fresh straw. It's hard to say. Я не знаю, мог ли он найти свежую солому. This is a condition that Jesus was born. Это условия, в которых Иисус Христос родился. Because no one was willing to give up their room. Потому что никто не был готов расстаться со своей комнатой. No one was willing to suffer a little discomfort for a woman who was about to have a baby. Потому что никто не хотел пережить какой-то дискомфорт, помочь этой Марии. And she didn't even have proper baby clothes. She just had some rags or a loose blanket to wrap in. И у нее даже не было одежды для младенца, у нее просто было полотно, которое она спеленала. Yet it was the greatest day in human history. Но это был величайший день в истории человечества. It was the day that changed everything. Это был день, который изменил все. Right, we're going to look at more of that in point 3, but I need to go back to point 1. Но мы будем говорить об этом в нашем третьем пункте, но я хотел бы вернуться в первый пункт. Because I want us to look more at the world that Jesus was born into. Not just the small world we just talked about, but the larger picture, the whole world. Потому что я бы хотел, чтобы мы более пристально посмотрели на тот мир, в котором родился Иисус Христос. Не просто то место, а более широкий мир. There is a guy that the Bible calls Caesar Augustus in Rome. Был такой человек, его звали Кесарь Август в Риме. And he's ruling the whole world. И он управлял всем миром. He's in the process of setting himself up to be the world God. Он был в процессе установления самого себя Богом всего мира. He was the God-man. Он был человек-Бог. And this is what Caesar Augustus is attempting to do, to make himself and his descendants into gods for the whole world. И вот что делает этот Август для того, чтобы действительно провозгласить себя And it Богом. says in verse 1, he said the whole world